Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» Я Оля. Мой канал об узорах крючком. Рада приветствовать новичков и гостей на своем канале, также своих постоянных зрителей, подписчиков, подписчиц, мастеров, мастериц разных стран, разных континентов. Спасибо за ваши комментарии, за ваши слова поддержки. Я сегодня к вам с ниточками, с которыми мы уже работали, и с новым узорчиком. Напоминаю, что вы берете пряжу любую, какая у вас есть. Все узорчики универсальные. Самое главное подобрать правильно крючок. Ну, а я, в свою очередь, расскажу ниточка, с которыми буду работать сегодня. Называются они Визель Rainbow Angora. Смотрите, цвет 31. Вот такой интересный. Видите, цвет переходящий. Получается, и розовый здесь есть, и сиреневый, и голубой, и даже серый, там даже белый есть. Итак, что это за ниточки? Смотрите, в 100 граммах находится 550 метров. Это 15% мохер, 10% альпака, 15% мериносовая шерсть и 60% акрил. Вот такие интересные ниточки. Идем дальше. Нам здесь советуют производитель. Смотрите, берите, говорит, крючок от 5 до 6. Но я данную пряжу уже вязала. Я вязала троечкой. В принципе, меня все устроило под мою плотность вязания, под мои узорчики. Вы точно так же берете свою пряжу, читаете рекомендации от производителя, какой нужно взять крючок, подбираете, естественно, под свою плотность вязания, и у вас все получится. Ну что, свяжем? Итак, раппорт сегодняшнего узорчика равняется 4 петельки. Давайте, например, я наберу 8 раппортов. Это будет 32 воздушные петельки и 1 петелька дополнительно, чтобы узорчик красиво ровно закончился. Итого набираю 33 воздушные петельки. Ну, а вы набираете сколько вам, да, удобно. Итак, все как всегда. В начале у нас петелька фиксации. При наборе петелек мы ее не считаем. Теперь я буду набирать 33 воздушные петельки. Поехали. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 и 33. вот. Это мой будущий образец. Далее, смотрите. Идем непосредственно вяжем узорчик. То есть никаких вспомогательных рядов в этот раз не будет. Сразу узорчик. 3 петельки подъема. Раз, два, 3. Отсчитываем от крючка 5 петельку. Раз, два, 3, 4, 5. Накид. В 5 петельку ныряем. Вытягиваем ниточку. Провязываем столбик с накидом. Раз. В следующую петельку цепочки нырнули. Столбик с накидом. 2. Накид. В следующую петельку цепочки нырнули. Столбик с накидом. 3. И получается вместе с петельками подъема, да, тоже имитация столбиков, здесь у вас вышло 4 столбика с накидом. Далее смотрите, 1 воздушная петелька, и в цепочке пропускаем одну, получается, петельку. Накид. В следующую, получается, петельку нырнули, вытянули ниточку и провязываем столбик с накидом. Раз. Накид. В следующую петельку столбик с накидом. 2. Накид. И в следующую петельку столбик с накидом. 3. И провязываем по 2 петельки. Угу. Опять воздушная петелька. И в цепочке пропускаем одну петельку. И опять провязываем 3 столбика с накидом. Поняли, да? И вот так вот мы будем шагать до конца ряда. То есть 3 столбика, воздушная петелька. 3 столбика, воздушная петелька. Понятно? Ничего сложного. Вот так вот шагаете до конца ряда. Формируйте как бы такие вот вагончики, окошки, да? Вагончики, окошки. Все. И вот так до конца ряда самостоятельно, а в конце ряда я вас встречу. Договорились? Давайте, несложно, у вас получится. Так, смотрите, вот мы провязали наши вагончики, все ровненько, аккуратненько. Помните, мы начинали, да, с 4 столбиков, получается, наш ряд, и заканчиваем точно так же. 3 столбика мы провязали, далее накид, и вот в последнюю петельку ныряем аккуратненько и провязываем столбик с накидом. Есть. Все, наш ряд закончен. Теперь смотрите, делаем 2 воздушные петельки. Раз, два. Поворот. Накид. Смотрите, 1 столбик пропускаем, в следующий столбик нырнули, вытянули ниточку, подтянули до уровня 2 петелек, держим на крючке. Раз,
накид, сюда же опять в этот же столбик нырнули, вытянули ниточку, подтянули 2, накид, сюда же нырнули, вытянули ниточку, подтянули 3. Все вместе теперь провязали до 2 петелек и 2 петельки вместе. У нас получается вот такой пышный столбик. Далее 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. Смотрите теперь внимательно. Накид. Мы опять сюда же возвращаемся. В этот же столбик вытягиваем ниточку. 1. Держим на крючке. Накид сюда же. 2. Накид сюда же. 3. Но теперь, смотрите, не провязываем. Вот так вот продолжаем все держать. Накид. Теперь, смотрите, перепрыгиваем к следующим 3 столбикам. 1, 2, 3. Вот, во второй столбик, в центральный. Нырнули, вытянули ниточку, держим на крючке. 1. Накид. Сюда же. 2. И накид сюда же. 3. Теперь все вместе провязали за один раз. Оп, до 2 петелек. Теперь 2 петельки вместе. Оп. И у нас получается вот такие вот пышные столбики. 1, 2, как бы, да, с одной общей верхушкой. Опять делаем, смотрите, 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. Накид. Возвращаемся сюда же, в этот же столбик. Вытягиваем ниточку. 1, накид. 2, накид. 3, накид. Все держим на крючке. Перепрыгиваем в следующие 3 столбика. В центральный. 1. Вытянули ниточку. Накид. 2, накид. 3. Опять все вместе провязали до 2 петелек. И 2 петельки вместе. И у нас, сами видите, вот такие вот интересные получаются пышные столбики. Все, и опять продолжаем также. 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. И опять вы возвращаетесь, пышный столбик делаете вот в этот столбик, да? И в следующий центральный столбик. Понятно, да? Все, и давайте до конца ряда. И в конце ряда я вас встречу. Договорились? Несложно у вас получится. Давайте. Так, смотрите, вот мы провязали, получается, наши пышные столбики практически до конца. Смотрите, как мы заканчиваем ряд. У нас здесь будет, получается, один пышный столбик. Да? Здесь мы по 2 вязали, здесь будет 1. И заканчиваем ряд, накид. Вот у нас были 3 петельки подъема. Мы в 3-ю петельку нырнули, вытянули ниточку и провязываем вот так вот столбик с накидом. Все, ряд выровняли. Далее 3 петельки подъема. 1, 2, 3. Поворот. Теперь смотрите. Вот у нас получается между пышными столбиками мы делали арочку из 4 воздушных петелек. Ныряем в арочку, вытягиваем ниточку и провязываем столбик с накидом. 1, накид. Сюда же столбик с накидом. 2, накид. Сюда же столбик с накидом. 3. Получается в арочке 3 столбика с накидом. Воздушная петелька, накид. В следующую арочку опять ныряем, провязываем 3 столбика с накидом. 1, сюда же 2, сюда же 3. Угу, несложно? Опять воздушная петелька и опять в следующую арочку. Опять 3 столбика с накидом. 1, 2, 3. То есть мы, получается, с вами, по идее, повторяем самый первый ряд. Помните тоже? 3 столбика, воздушная петелька, 3 столбика, воздушная петелька. Только здесь мы цепляемся непосредственно за арочки. Все, давайте самостоятельно до конца ряда. И в конце ряда я вас встречу. Так, смотрите, вот мы провязали наши опять вагончики, да, практически до конца ряда. Как мы заканчиваем ряд? Вот 3 столбика с накидом в последнюю арочку. Далее накид. И вот, смотрите. Помните, здесь были 3 петельки подъема. Мы, получается, в 3-ю петельку подъема нырнули, вытянули ниточку и провязываем 1 столбик с накидом. Все, наш ряд закончен. Далее опять 2 воздушные петельки, поворот, накид. Вот опять в центральный, получается, столбик из 3, да? 1, 2, 3. В центральный, во второй нырнули, вытянули ниточку, держим на крючке. 1, накид сюда же 2, накид сюда же 3. Все вместе провязали до 2 петелек, 2 петельки вместе. 4 воздушные петельки. 1, 2, 3, 4. Накид. Возвращаемся опять сюда же. Вытягиваем ниточку. 1, 2, 3. Держим на крючке. Накид. Переключаемся на следующие 3 столбика, на центральный, да, второй столбик.
Опять раз, накид, 2, накид, 3. Все вместе провязали до 2 петелек, и потом 2 петельки вместе провязали. То есть, если вы внимательно посмотрите, мы повторяем точь-в-точь второй ряд. Понятно? То есть сейчас вы будете провязывать вот за центральные столбики пышные столбики с одной общей верхушкой. Не сложно? Я думаю, что не сложно. Вы уже умеете их провязывать. Давайте самостоятельно до конца ряда, и в конце ряда я вас встречаю. Так, смотрите, опять я свои пышные столбики провязала. Вот такая вот красота. Интересный цвет, да, переключается. И заканчиваем ряд точно так же, как мы заканчивали вот во втором ряду. После пышного столбика, а у нас здесь будет один, делаем накид, ныряем в третью петельку подъема предыдущего ряда и провязываем столбик с накидом. Все, ряд закончен. Ну, а далее опять же повторение. 3 петельки подъема, так, и опять мы ныряем по арочкам. И в арочке будем провязывать по 3 столбика с накидом. То есть сам по себе узорчик, вы уже поняли, да? Он представляет собой всего лишь только 2 ряда. В первом ряду мы вяжем, получается, с вами столбики. Во втором мы делаем вот такие вот с общей верхушкой пышные столбики. Дальше опять в арочку по 3 столбика, пышные столбики, по 3 столбика, пышные столбики и так далее, и так далее. То есть несложно, да? И вы можете так продолжать до необходимого размера образца, либо уже вашего изделия. Для тех, кто умеет разбираться в схемке, я сюда схемку прикладываю, вообще элементарная схемка. То есть вы разберетесь, сами себя контролируете. Для тех, кто не умеет вязать по схемкам, посмотрите обязательно. Мы уже с вами все провязали. Посмотрите, как отмечаются пышные столбики, как воздушные петельки, как столбики с накидом. И вы увидите, что это не такая сложная грамота, и вы сразу поймете, по крайней мере, данный узорчик по схемке. Угу. Все, давайте увеличим наш образец на несколько рядочков. Я посмотрю, как будет меняться ниточка. Люблю этот процесс. Вот. И встречаем за чернильных рядочков. Договорились? Давайте. У вас получится. Так, смотрите. Вот какая красота у меня получилась. Провязала несколько рядочков. Супер. Красота у нас, смотрите, двусторонняя. Так. Но кажется, что с этой стороны, да, вот с этой стороны, пышные столбики, наверное, какие-то более плоские, что ли, потому что с этой стороны они выглядят более выпуклыми. А? Как вам? Вы, конечно, вы можете выбрать любую сторону, такая у вас будет лицевой. Вообще ничего сложного. Из данных ниточек даже видно такие вот интересные переходы, да. Далее, смотрите, будет такой грязно-розовый, потом переходящий в серый, да, потом переходящий в белый и пойдет обратно. Здорово, здорово. Но вы пробуйте вяжите из любой пряжи. Из летней пряжи это будут топики-маечки, из демисезонной пряжи это будут интересные шарфики, да, жилеточки, из зимней пряжи интересные снудики. Вы можете располагать непосредственно так узорчик, горизонтально, можете располагать вертикально, да, почему бы и нет. Опять же, можете перевернуть, у вас будут, получается, вот таким вот образом выглядеть ваши пышные столбики и обычные столбики. То есть пробуйте, экспериментируйте, крутите, вертите, пробуйте, вяжите. Ну, естественно, наш оригинальный узорчик будет для чего? Для палантина, да? Палантин ли, накидочка ли. Возможно, это будет интересный летний костюмчик, юбочка с топиком, почему бы и нет. Пробуйте. Кто вязал данным узорчиком уже, рассказывайте, что вязали, нам будет интересно. А если еще не вязали, подбрасывайте идейки в комментарии. Угу. Итак, давайте замерим красоту сегодняшнюю, которую я связала. Смотрите, я, получается, набирала 33 воздушные петельки. Допустим, моя пряжа, моя плотность вязания, мой крючок, это выходит 15 сантиметров. Здорово? Здорово. И тут получается один ряд столбиков и пышных столбиков, да, раппорт узорчика 2, 4, 6, 8, 10. Вяжется очень быстро. Так, это у нас получается, ну вот, 12 сантиметров, ну тут 3 или 4 миллиметра. И не забывайте, да, что количество петелек в пышных столбиках вы можете делать больше. Вы можете не 3 сделать, да, как я, а 4, 5, 6, 7. От этого будут пышные столбики выглядеть более эффектно, но скушает больше пряжи. Угу. Поэтому смотрите, если будете вязать пышные столбики побольше, то, естественно, пряжи запасайтесь побольше. Как вам? Красота? Я думаю, что красота в копилочку ваших узорчиков. Особенно новичкам вообще не сложно, но будет очень-очень даже эффектно. Я надеюсь, вам сегодняшнее видео понравилось. Не забывайте ставить лайки. Обязательно подписывайтесь на канал, кто еще этого не сделал, потому что впереди много новинок. Нажимайте на колокольчик, чтобы новинки не пропустить. Делитесь с друзьями, с подружками в соцсетях. Сохраняйте себе в плейлисты. Вяжите с удовольствием. Всем ровных петелек. Пока-пока.